Всем привет! Миткус спит, обед, сиеста. Вот такой вот, изогнулся. Куда-то бежит, не знаю куда. Очень интересно бы знать. А здесь Мишенька на окне. Такой Михалыч с любимой мышкой. У него всегда, где он спит, всегда с ним мышка. Где он вспоминает трудное детство. Не знаю. Вот такой вот тихий час, хорошая погода, немножечко ветер. Прям хорошо стало. И так красивенько, все зелененькое, пальмы подстриженные. Миткус, снова Миткус и его прекрасные чудесные лапки. Очень хочется пожмекать котик.